Добрый вечер. Время, как говорится, неумолимо. Идет своим чередом. Конечно, сегодня в этом храме искусств, в нашем Государственном драматическом театре, ушли многие именитые, яркие актеры, но успевшие вписать свое имя, своей жизнью, талантом, память золотыми буквами в летопись театра. Одним из таких актеров был всеми любимый, уважаемый Аслан Джоев. И сегодня, в его юбилейный год, к сожалению, его нет рядом с нами, но память о нем всегда в сердцах друзей, поклонников и его родных жива. Сегодня мы вспомним Аслана Джоева. Он ушел в самом рассвете сил, в самом зените своей славы, ушел, не выдержав выпавших на его горькую долю тягот жизни, так и не успев оправиться после смерти матери, самого верного друга, который в минуты тяжелой жизненной дороги всегда сполна отдавала силы. Ушел, не справившись с бытовыми проблемами, как-то вдруг сразу навалившимися на его хрупкие плечи. Его ранимое сердце, тонкая душевная организация категорически не воспринимали жестокости, несправедливости и равнодушие этого мира. Кто знает, что творилось в его израненной, метущейся душе накануне страшного шага в объятии смерти. Родился Аслан Джоев 29 июня в 1973 году в интеллигентной семье. Отец его был известным актером-каскадером. После окончания Цхинвальской средней школы номер 2 в 1990 году поступил и окончил Высшее театральное училище имени Щепкина. Это был 1994 год, переломный для нашей республики. Работал в театре с 11 мая 1995 года. За время своей работы в театре показал себя незаурядным, талантливым актером и импровизатором. Глубоко вникал в создаваемые образы как трагического, так и комического плана. Постоянно повышал свое сценическое мастерство. Интерпретация любого образа на сцене Аслана была настолько индивидуальна, что повторить ее было невозможно. Аслан обладал хорошими вокальными данными, часто пел под гитару, аккомпанируя себе. Кроме того, часто приглашался на роль ведущего торжественных мероприятий республиканского значения, а также являлся участником многих шоу-программ. Первую, кстати, обширную шоу-программу он создал сам. Она так и называлась «Ахам-шоу». До сих пор поклонники вспоминают это феерическое действие. В 2006 году по 2011 годы одновременно являлся военнослужащим, заместителем командира разведбатальона по воспитательной работе. Указом президента Республики Южная Осетия 5 ноября 2008 году награжден почетной грамотой Республики Южная Осетия за большой вклад в дело установления мира и согласия на Кавказе, обеспечения безопасности и защиты прав жителей Южной Осетии. Аслан запомнился зрителю не только как яркий, незаурядный актер, но как очень чуткий друг. Своим детям он прививал самые лучшие качества, которыми сегодня они руководствуются и которые сегодня помогают им жить и тоже постигать новые горизонты в своей жизни. Аслан Джоев – красавец, интеллектуал, актер со своей внутренней обостренной правдой к жизни. Его еще назвали царем. Кстати, интересная история этого второго имени актера. Он блистательно сыграл в спектакле «Аланы», дипломной работе своего выпускного курса, и именно после этой блистательной работы за ним закрепилось имя «Царь». И он настолько соответствовал по жизни этому названию, что даже при работе в государственном радио, где он работал долгие годы успешно диджеем-царем,
это имя тоже несло какой-то ему успешный трамплин еще к одной профессии, к профессии радиоведущего. И сегодня его многие поклонники вспоминают по незаурядным его эфирам. Но, как говорится, талантливый человек, талантлив во всем. И все, что делал Аслан в своей жизни, он делал это не в полотдачи. Не просто потому, что надо сделать, он это делал от души и до максимума. Также он был и патриотичен, искренен. И тогда, когда нужно было взять ружье в руки и защищать свою малую родину. Mama, kadı gerçek bıraktı. Dıvı usta şahat gerçek şattay. Hemen yanı haşırış kutlay. Dekuk takşeme bakır. Bir fıtsa gavkarken mama kadı gerçek bıraktı. Vadinde tışmak dere yanı haşırış kutlay. Remezurun dekuk takşeme bakır. Şivanı. Kesin tanı kurtta. Kadın zırfend bakır. Fashta, duvar fashta mein nogay kadı gerçek surat. Kadın ne? Kardan baş. İşraştak. İndak kaya xoray darday doktor kuttu. Kime darday, dardar kutta, jardaya mahida. Niye? Ben benekli xaşmada. ينظل أخطر لبويو لما زرتار مشتري وينوغزام مكنا ساكو قدرات يوم دوما تخشت قطة يما بوج لقطة دخيس هلا شبرك در سودي وينا فير وخنيفة يا ريوة سميتوني شبجات وكي وسميتوني رجل ماخي نفلا وإنك كارتا باديستا سبالتي موت هاو سنبالت توي ماختين السجل انت ششتا هتشش ايو جدت الكراسي الطاق أنا بدل الله لما ما تقول لكم دردو من ترود من مطمئن يرگو يلدر شغال ما خشت فادين تا الزوق يموت من مكشتي خرم در ندر أوفلا والترقرنا ما تتدى صوتا وما يرجعش Salomon Afrodbelish, Arbissa from your suburb.
У Аслана был очень короткий путь с трагическим концом, но очень яркий и весомый. Он успел сказать в этот короткий промежуток своей жизни очень многое своему зрителю, друзьям, близким людям и, конечно, многим поклонникам, которые до сих пор вспоминают его с особым чувством благодарности. А ведь это и есть главное призвание актера, когда его вспоминают и даже после его ухода. Я с Асланом познакомилась далеко не в театре. Я познакомилась с ним в кафе, где моя мама работала. Она познакомила меня с Асланом, сказала, вот это артист, который приехал только что и устроился в театр. Вот так началась наша дружба. Дружили мы очень тесно. Можно сказать, вот я как бы, если без брата выросла, да, и каждая девушка, наверное, мечтает иметь брата. Вот я бы мечтала иметь такого брата, как Аслан. И, в принципе, он стал им. Вот, и как-то связать теснее нашу дружбу, он крестил моего сына. Аслан крестил Аслана. И вообще мы назвали своего Асланчика именно из-за Аслана, из-за своего друга. Он был необыкновенным другом. Как его можно в двух словах описать? Он был очень теплым, душевным, ранимым, глубоким, отзывчивым, внимательным. Я не встречала больше в своей жизни такого человека. Он был необыкновенным и другом, и братом, я не знаю, и, соответственно, конечно, как актер он был чрезмерно талантливым. Наверное, он у всех ассоциируется с царем. Да, Аланы, да, из спектакля Аланов. Это была их, по-моему, дипломная работа, да, не по-моему, а точно. Я смею заметить и смею сказать об этом вслух, что он в любых своих ролях был неподражаем. Кого бы он ни играл. У него был спектакль, который он сыграл в Москве. Он сыграл роль Раскольникова, говорят, это было безупречно. Раскольников? Студент. Был у вас тому назад месяц. Помню, батюшка. Очень хорошо помню, что вы были. Вот опять. По такому же дельцу. Что угодно. А вот заклад принес. Да. Видите, прежнему закладу срок. Еще 3 дня месяц как минул. Я еще за месяц внесу, вы потерпите. Да, моя добрая моя батюшка, терпеть или вещь вашу сейчас же продать. Ну а много за часы-то, Алена Ивановна? Ну, с пустяками ходишь, батюшка. Ну, ничего ж, почитай, не стоит. Ну, рубля-то 4 дайте. Это же отцовский, я выкуплю. $1,5 и процент вперед. 1,5 рубля? Ваша воля. Давайте. Вот, батюшка. Погреб мне в месяц рубля, так за 1,5 рубля причтется с вас 15 копеек за месяц вперед. За 2 прежних рубля.
по всему же счету вперед вас причтется 20 копеек. Итого стало быть 35. Приходится вам всего получить за часы ваши рубль 15 копеек вот получите. Алена Ивановна! А я вам на днях еще одну вещь принесу. Серебряную папиросочницу. Ну, как принесешь, так и будем говорить, батюшка. Алена Ивановна! А вы все дома одни сидите? Сестриц-то нет? Какое это ее, батюшка, дело? Да я так просто спросил. Ну уж вы сейчас. Прощайте, Алена Ивановна. Он играл Саукус Элдара. Хугаев Георг ставил у нас спектакль, пьесу. И он играл князя Бибилова, князь Бибил, Автектерехтой. И он там был тоже безупречен, ну, везде был, можно сказать, гениальным. Из самого простого он делал очень интересные образы. Он был гораздо талантливее, чем казалось. И глубже. Да, конечно, он многого не достиг. Он даже хотел стать режиссером, на режиссера поехать. Для него, в принципе, все двери театра были открыты, я думаю, потому что его в любой театр бы взяли. Фактурность тоже была. Да, он и устраивался, просто он быстро срывался, понимал, что это не его, и он хочет на родину, к себе. И всегда возвращался, как блудный сын. Я не попрощалась с ним, я не сказала ему до свидания и не собираюсь. Как бы, да, мы просто учимся как-то жить без них, без того, что вот он больше не зайдет, не придет, не поможет, не посмеемся. Список ярких ролей, созданным Асланом за время работы в театре, конечно, весом. Созданные яркие образы в спектаклях «Преступление и наказание», «Аланы», «Семейный портрет», «Ромео и Джульетта», «Архорд в Самарте», «Кто виноват», «Чаша», «Секира и лук» и много других. Начал успешно репетировать и роль Хази в пьесе Ванеева «Шахматы», но, увы, зрителю не суждено было увидеть его любимых ролей. Не удалось ему сыграть и главную роль в жизни образа короля в «Гамлете» Шекспира. За большие успехи, незаурядный талант в 2013 году был представлен руководством театра к присвоению почетного звания «Заслуженный артист Республики Южная Осетия». Но посчитал, что еще не заслужил такого звания. Такова была его природная стихия — скромность. Он снискал себе заслуженный авторитет в коллективе сразу же с первых своих ролей. Аслан был прекрасным любящим сыном и отцом. Сегодня вспоминают его все светлой памятью. Ну, папа, он был все-таки для меня в первую очередь папой. Для всех он был царем, актером, ведущим. Папа на самом деле очень любил своих детей. Безумной любовью. Это какая-то нереальная любовь, которую, мне кажется, редко кто может встретить. Я даже, правда, теперь уже скучаю по этим временам, но у меня отчетливо все в голове так осталось. Мы, когда он играл в спектакле «Бременских музыкантов», он настолько входил в роль, что папа превращался даже дома в того персонажа, которым он был. И даже спектакль по пьесе Пушкина, не помню точно название, но он приходил с репетиции домой, и мы обычно пели вместе с ним песни, которые он выучил для этого спектакля, и, наверное, своего рода вложил в меня музыку, любовь к музыке. А папа, это был светлый человек. Таких, к сожалению, редко уже встретишь. Когда я сказала, что я тоже хочу стать актрисой в детстве, я и моя старшая сестра захотели, он нас очень сильно поругал. Нет, мол, такая доля актерская не самая легкая, и он не хотел, чтобы мы тоже проходили через это. Но подсознательно все-таки он вложил любовь к музыке, к сцене. Это бесспорно.
Обычно на спектаклях это было очень странно, когда ты ребенок и смотришь на папу, а папа другой на сцене. Ну, в основном вся его основная актерская жизнь проходила, когда я еще была очень маленькой. И, конечно же, уже когда я чуть повзрослее была, были какие-то спектакли, в основном они были какие-то серьезные. Единственный, помню, веселый, только бременские музыканты. А так это всегда было необычно смотреть, что папа играет чего-то папу на сцене. И это нет, это мой папа. Я даже один раз ему на сцену крикнула. Маленькая, это мне мама рассказывала. У меня с отцом было очень много приятных воспоминаний. Я не помню ни одного плохого воспоминания об отце. Но, к сожалению, уже очень много времени прошло, и для меня отец в воспоминаниях как-то менее физическим становится и более абстрактным. И у меня начинает немного даже теряться немного его голос, его изображение в памяти. И больше остается именно чувство, которое я испытывал, когда я жил с отцом, я ходил с ним на работу, в театр. И не только, он очень много куда меня водил, постоянно. Я чуть ли не путешествовал по всей Осетии, и не только вместе с ним. И я часто замечаю за собой, что иногда у меня какие-то воспоминания становятся более расплывчатыми. И в такие моменты, когда я замечаю что-то такое, я очень часто достаю семейные альбомы, видео, фотографии с отцом. Я с удовольствием их пересматриваю, вспоминая, что мы с ним делали. И это очень хорошо помогает мне немного задуматься о том, через что мы с ним прошли, и, может быть, даже попредставлять, через что мы еще могли с ним пройти. Я с детства очень сильно погрузился в его работу, особенно в театре. Он постоянно водил меня на свои спектакли. Я познакомился со всей актерской труппой. Они чуть ли не нянчились со мной за кулисами. И я очень хорошо помню, как мне было очень приятно смотреть на отца, будучи зрителем, но при этом я чувствовал вот это чувство гордости, что именно мой отец так сильно выделяется на сцене, что все на него смотрят, что все аплодируют, когда он цитирует что-то. И меня всегда переполняло чувство гордости за своего отца. И отец тоже очень-очень сильно гордился тем, что я не пропускаю его сцен, я смотрю. Я тоже, когда я был маленьким, помню, как я чувствительно мотал головой, когда появлялся отец в какой-нибудь из сцен в спектакле. И я даже вот сейчас вспомнил одну такую историю, маленькое воспоминание, когда я забрал с собой Нину, младшую сестру, на спектакль по бременским музыкантам. Вот. И спектакль Нине очень понравился. Я смотрел его уже не первый раз. Я часто ходил на все эти повторяющиеся спектакли с отцом. И Нина, когда спектакль закончился и шторы начали закрываться, Нина начала плакать, потому что она подумала, что папа куда-то уходит. И я очень хорошо помню, как она начала громко рыдать на весь зал. Отец это услышал, шторы обратно открылись, он вышел, забрал ее из зала, взял с собой на сцену, она все еще рыдает. И он заходит вместе с ней за кулисы, они снова благодаря зрителей, и шторы опять закрываются. Ее уводят вместе с актерами за кулисы. Вот. До сих пор это, наверное, один из моих любимых спектаклей, только из-за этого хорошего воспоминания. Изначально они думали над разными именами, когда хотели дать мне имя. Там были какие-то вообще Макс. Но потом они все-таки, как раз примерно в то время был вот этот спектакль, где он играл Костахи Тагурова. И они решили, что это имя очень мне подойдет, потому что это одна из его главных ролей. Это и не просто одна из его главных ролей, это роль Костахи Тагурова. Это великий человек. И, знаете, мне самому очень-очень понравился их выбор. Я считаю, что у этого имени хорошая история. Bana bak işte teknik atar. Kordam zulümdür. Kunne balala kunne, yışkı dermane. Mahtına mı kardeşler? Falan bu hafta omsudan radyoda mikrofonda. Burada elinde mablimayen. Gayet da kadar sabah hefe koştam. Мы здесь мы поговорим по душам, да? Salam nana, salam. İrona suruşkaladım bambaranday. Nana, mach da ramışlar. Ejderamdan. Ужник махтабу.
Ալամախտեր զավիդայմը, նրաշտր վշետում բնատն ուազգայ շվանք, Афганистан аранцրախշտիշտեմ, սամերդր խապշտիչն աշտը գոտեր դժարդը բақազը. Я очень много времени потратил на то, чтобы определиться, кем я хочу стать. И я даже пробовал актерство. Я в школе играл постоянно в сценках, я был на ТИ в актерском кружке. Даже... Были, да. И мне говорили, что у меня получается хорошо, но, конечно, это даже близко не было к профессиональному актерскому мастерству. Вот. Я очень помню хорошо, как на мои школьные спектакли, когда приходили папины друзья, как они удивлялись тому, как я сильно на него похож. И когда мне говорили, что моя игра даже чем-то похожа на отцовскую, хоть это и было просто как комплименты маленькому ребенку, который балуется, мне все равно было очень приятно, потому что я гордился тем, что мой отец был настолько талантливым актером. И даже довольно недавно в Москве один из моих друзей, он учится на режиссуре в ВГИКе. Я даже снялся у него в короткометражном фильме, который он снимал на учебу. Так что актерское мастерство так близко идет, куда бы я ни пошел. Я считаю, что отец был очень харизматичным человеком. Я думаю, что он в любой компании, в любом обществе он мог найти себе хороших друзей. Он разбирался в людях, да, и он всегда умел себя показать. Да, я помню даже, когда я просматривал с его учебы в Москве фотографии, что он вот со всеми этими сейчас известными актерами, и как они с ним там руки жмут, как они обнимаются, что он настолько сильно им понравился, что на их курсе тогда, как мне говорили, отца очень все любили, он был душой компании.